кто защитит право ребенка, кто объяснит, как нужно жить, простым мальчишкам и девчонкам поможет гражданином быть. Право ребенка в новом веке хранит закон из года в год. Знать законы нашей страны... Их соблюдать мы с тобою должны. Жизни по правилам ты не стесняйся. Слушай, смотри и защищайся! Вот ты родился, но ты еще мал, и вкусного жизни еще не познал. Папа и мама, баба и дед, вот круг знакомый тебе с ранних лет. Любят, заботятся и берегут, мир безопасный тебе создают. Чудный ребенок, дочь или сын, Русский, якут, украинец, грузин. С первого дня до глубоких седин Ты россиянин, ты гражданин. Имя, фамилия, отчество есть, Значит, достойно неси свою честь. Будь благородным, семью прославляй, Личностью стань и ее развивай. Вот и три года исполнилось мне, В сад я скачу на веселом коне. Чтобы мне в будущем школьником стать, много придется мне скоро узнать. Что хорошо и что плохо расскажут, мне интересные вещи покажут. Все в этой жизни хочу я понять. Садик поможет мне мир открывать. Таланты с рождения проявит ребенок. Читать и писать он умеет с пеленок. А значит пора ему в школу идти, чтобы первых друзей навсегда обрести. Вот и исполнилось здесь тебе. Можешь давать показания в суде. Чтобы законом себя защитить, нужно лишь правду всегда говорить. 11 лет тут береги стала ответственность от твоей жизни. Каждый поступок обдумаю четко, если не хочешь попасть за решетку. 14 лет отглянуло мне Паспорт лежит у меня на столе. Думаю, может работать, пойти, выбиться люди, престиж обрести. Хочешь карманные деньги иметь? Нужно работать, себя не жалеть. Те, тут достались нелегким Их ты, конечно, потратишь с умом. На Культурную жизнь и досуг Имеешь ты право всегда, не друг Театры, концерты, кино, интернет На каждый вопрос ты отыщешь ответ Тебе 16, это классно Весь мир открыт перед тобой Но жизнь бывает и опасна Ты наш совет возьми с собой Друг, ты спиртные напитки не пей Будешь красивей, умней, здоровей Дым сигареты, как пламя огня. Жизнь прожигает, погубит тебя. Тот, кто наркотик тебе предлагает, Много в жизни не понимает. Смерть okay. от иглы героина с ним Станет конечной точкой судьбе. Лучше здоровье свое сохраняй, спортом, движением жизнь продлевай. К вредным привычкам дорогу забудь, встань на здоровый и правильный путь. Тебе 18, мы поздравляем, счастья во взрослой жизни желаем. Права ты обрел и обязанности, долг перед Родиной с честью неси. Дееспособность настала твоя, Жизни найди навсегда свое я. Чтобы с достоинством к цели идти, нужно законы России блюсти. Если права вдруг нарушат твои, смело в комиссию можешь идти. Специалисты помогут всегда и объяснят, что, зачем и куда. Здравствуй, у тебя проблемы? Я тебя внимательно слушаю. А если в жизни станет трудно, проблемы свалятся, как снег. Тебе совет подскажет нужный незаменимый человек. Твои права уполномочен, он охранять и защищать. 64707 – вот номер, который нужно набирать.